Привет, меня зовут Мадина. Я хочу снять видео. Короче говоря, я всегда мечтала снимать видео. У меня есть кошка, и я думаю, что я ей тоже сделаю канал. Вон она побежала к своим котятам. У меня есть сестренка Мира, она снимает сейчас как оператор. Я люблю единорогов, кошек, всякое такое милашное. Также я думаю создам себе канал Мадина Шоу, чтобы было классно, потому что я всегда мечтала, еще с 4 лет я мечтала себе сделать канал. Также я хочу создать для своей кошки канал Мадина «Милые животные», потому что моя кошка, она сиамская, на полусиамская, у нее есть котята, 2 белых, 1 серый. И также, если вы будете подписываться на мой канал, тогда я буду снимать больше и больше и больше видео. И так мы можем... И нажимайте, короче говоря, на колокольчик, ставьте лайки и все такое вот. Комментарии отправляйте, например, все такое.